Всем привет! Хочу вам показать, что мы сегодня едим на завтрак. Правда, Ева, оказывается, просто ягоды ест, без каши. Вот, у нас вот такая вот красота. Рисовая каша с малинкой. Так, ливануло в городе, в Выборге. Резко и внезапно. Мы поехали в Выборг. Вот накупили кучу всего, вся машина забита. Там вот труба лежит, которую в дренажные канавы Саша будет закладывать. Она продается по 50 метров, но 50 метров у нас машина не помещается, поэтому вот сейчас 20 привезли, потом еще будем возить. Это вот пакеты лентовские, вон Евуська сидит. Вот, сейчас нам Саша сапчик купит, вот, будем кушать. Выборг накрыло цунами. Вот даже этот поребрик не видно сбоку. Ага. Там крепость на фоне. Прям по ногам отдает. Купили мы дренажную трубу, вернулись, и Саша сразу стал ее закладывать в дренажные канавы. Вот берет щебень, возит его в тачке. Ну, пойдем посмотрим, Саш, что у тебя там. Ну вот, вон Саша разложил трубу. А вот эту обертку не надо снимать? Это специально? Я думала, ее нужно снимать. Наоборот, засыпать трубу, он как там засыпал в самом конце. Засыпать трубу щебнем и обернуть, чтобы дренаж он не заиливался. Не, вот обертка-то вот это на трубе. Наоборот, это геотекстиль, чтобы труба не заиливалась. Даже если вот этот геотекстиль пройдет туда, ну, грязь вот это все. Через черный, то белый защитит, да, дополнительно? Да, еще дополнительно белый защитит. Некоторые просто трубу такую кладут и все. Ну, ясно. Так, вот, значит, труба лежит вот так вот, да? И ты вначале уже говоришь, что-то сделал? Ну да. Ну, пойдем посмотрим. Вот. Получается вот так вот это все. А вон там вот канава. На одном из прошлых видео неправильно я вам сказала. Я сказала, что Саша уже покрыл маслом гамак, а он, оказывается, его еще не покрывал. Вот он его только отшкурил. Вот сейчас окончательный вариант гамака. Вот такой вот он красивый. И еще Саша немножко обработал скамейку. Ну, только сиденье. Я думаю, что спинку еще тоже надо. Правда, сейчас все плохо видно, потому что только что дождь прошел. И вот такой же цвет мы будем красить ступени. Сегодня папа делает Евушке массаж. Евуська очень полюбила у нас массаж. Каждый день просит. Вон, как хорошо, ей нравится. А была чуть младше, не любила массаж. И газой была. А сейчас может спокойно пролежать. Про тебя, дочь, рассказываю, да. Вот. Докупили немножко кирпича. И вот Саша уже вот так вот собрал камин. Но это опять не окончательный вариант. Потому что вот эти вот еще есть зазоры с камешками. Вот он сейчас затопил камин, от него прям такой жар идет вообще. То есть прям очень заметна разница. Вот. То есть он сказал, что верхний будет 2 слоя убирать, кирпичей их распилит и вот в эти дырки заложит. Вот. Ну а потом тоже как-нибудь красиво это все обустроим. И зимой будет у нас красота и тепло. Так что зимние видео тоже будем вам снимать. А то я думала, что же мы будем делать зимой с нашим каналом на ютубе. Все-таки он называется «Дачные заметки близ Финляндии». Вот, значит, на дачу зимой поедем с таким камином. Грех не ехать. Да, Буся? Да.